Слава Украине, приветствуем от Полонского Друзья мои, аршисты обвиняют нас В том, что мы используем на фронте Наемников То есть людей, которые помогают Украине за деньги Ну как вам сказать Ну в общем как, Какая-то правда в этом деле есть Но ну, давайте посмотрим Из каких стран 90% Нашего интернационального легиона А потом кое с чем сравним Ну вот у нас подавляющая часть Людей, которые за нас воюют Я вам скажу, это Польша это штаты, это Колумбия, очень много колумбийцев. Это Германия, Латвия, Литва, Эстония, Франция. Пардон, если кого-то не, не упомнил. Но есть люди из разных стран, но вы понимаете, да, то, о чем я говорю. Когда вы смотрите. Э, Индия у нас тоже есть, да. Когда вы смотрите на список стран, из которых у нас Это Беларусь. Беларусь. Да, Беларусь, извините. В первую очередь, Беларусь, потому что Беларусов у нас уже был полк, сейчас, по-моему, уже бригада. Вот. То есть, когда вы смотрите на список стран, откуда у нас э, бойцы интернационального легиона, но за исключением Беларуси, все это демократические страны. Что же касается Беларуси, там народ стремится к демократии. Понятно, что у них не получилось, к сожалению, в 2020 году разобраться с бульбофюрером, но я думаю, что все еще впереди. Так что, скажем так, если всех объединить, наших бойцов, которые за нас, и Великобритания, там же, да-да-да-да, то, в общем и целом, можно их всех вместе охарактеризовать как представителей э, цивилизованных стран. В основном, да? Есть и других, но в общем и целом это в основном цивилизованное то, что мы называем цивилизованным человечеством, куда стремятся переехать, ну, не знаю, как ни, жители не цивилизованных стран. А теперь давайте посмотрим, откуда э, у расистов так называемые добровольцы. Ну, извините, во-первых, это не добровольцы, а это в основном граждане которых, которые были, скажем так, на России, по какой-то причине, в основном работали там, да, и, собственно говоря, вот их подловили где-то и отправили подыхать. То есть это граждане Таджикистана, Узбекистана, Киргизии, Таджикистана прежде всего. Это также студенты из различных африканских, азиатских стран, которые учились на России в вузах, но что с ними делают? Им просто искусственно срезают оценки. Говорят, ну а теперь у тебя, дорогой мой, Мухаммед, или как его зовут, у тебя есть два, собственно говоря, выбора, дорогой мой, смотри. Или ты возвращаешься в Сомали, откуда ты, или еще куда-нибудь. Или же ты едешь на так называемое СВО. И вот там после, если ты вернешься со своего так называемого, ну, значит, тогда ты продолжишь обучение у нас на России. Вот, то есть, они их фактически шантажируют и заставляют таким образом, загоняют на фронт. То есть, мы видим, это первый момент. Ну, и второй момент, в общем и целом, когда посмотришь на тех, на граждан тех стран, точнее, на те страны, граждане которых воюют на стороне фашистской России, ну, ты просто видишь, что, ну, скажем так, ну, давайте сами рассудим. Это у нас Сомали. Я сейчас буду просто, по, как говорится, количеству. Это Сомали, Буркина Фасо, Уганда. что там еще у них идет? Непал. Ну и все в этом духе, да. Таджикистан, я уже говорил, Узбекистан. Вот, вот, вот такие вот страны, значит, Эритрея, Куба. Что их всех вместе характеризует? Ну, демократическими эти страны ни в коем случае назвать невозможно, да. То есть. А, ну, свое тянет, а еще Северная Корея теперь будет, я так понимаю. Вот, то есть подобное тянется к подобному. Вот это, собственно говоря, все, что я хотел сказать. Нам в Европу, а им в попу.